Бля. Ну, насчет грязик там как раз есть, или это, полировать, не полировать. Я думаю, достаточно. Вот. Вот так. Что полировать надо, блядь? Я не могу понять. Вот, нормально? Второе стекло. Блядь, мне кажется, моется идеально. Ну надо что-нибудь полировать. Еще, блядь, царапины какие-то оставлять, грязь, ну как наждак на. Железные твои. Вот смотри, твои железные так сможешь сделать? Место на пластмассу на место становится. Ни борты, блядь, ни крепления, ничего, блядь, не обламывается. Вон, изогнул.